Перша Гасаковика, уся сельхозтехника Брызгай области, повинна быть на умолной линейце готовности до выхода у поля. На передодне у господарках прошли комплексные проверки сельгастехники. Те, готовая она до работы у новым сезоне, высветлял Юрий Пешур. СВК Чернавчицкий, Брестского района. Уся сельская господарская техника, как по линейке, на мехдворе господарки. Тут и энергонасыщенные тракторы, и допоможные агрегаты. Але потребования для всех однольковые – быть справными и безопасными под час работы. На сегодня уже 14 районов 16 поставили технику на линейку готовности. И у целом выники зимовой роботи работы неодренные. В этом году готовность... В целом, значит, тракторной техники, а данный момент, вот именно перед полевыми работами, у нас э, сюда относим тракторы и погрузчики. Также опрыскиватели, самоходные опрыскиватели типа росы. Вот то получается, говорю, вот 77 процентов. Особливая увага проверяющих на явности необходимых документов у механизаторов и комплектации сельгазмашин. Активный удел у проверки принимают и сотрудники Джарш автоинспекции. Хотя в целом стан аварийности сбоку боку этой категории удельников дорожного руху изначно снизился, а есть особые факты, которые застероживаются. В текущем году э, у нас э, в ян... только в январе месяце по территории области зарегистрировано 24 факта э, различных нарушений при проведении перерейсового свидетельствования. У нас выявлено 6 трактористов, которые выехали за пределы э, гаража в состоянии алкогольного опьянения, 6 фактов управления транспортным средством лицами, лишенными ради, ранее, а также 12 фактов, когда... Э, медицинское свидетельство перед въездом вообще не проводилось. Особливая увага в новом сезоне будет надаваться местом стоянки и маршрутом перемещения техники. За выполнением правил будут спильно сошить супрацовники ДАИ. принесении службы нарядами ДПС будет уделяться внимание сельхозтехнике, вот, а именно световому оборудованию во время движения, то есть на прицепах, чтобы горели габаритные огни, указатели поворотов и все такое прочее. Естественно, техническому состоянию э, и определяем к этому ПДД требования. У целым господаркам в области необходимо вывести всю сельгастехнику на линейку готовности до 20-го соковика. Так что певный шанс до выправления некоторых недохопов еще есть. Юрий Пешур, Теграна Копян, областные новины, Брестский район.